Вот у нас пришли наши пожарники. Решили проверить нашу пожарную сигнализацию. Да. Проверяли до тех пор, пока не долбанул этот порошок. Гляньте, что с нашими вещами. Зашибись. Все отделы. Смотрите. Все хорошо усыпали порошком, чтобы ничего у нас здесь не погорело. Нечаянно. О, все засыпано. Как так можно проверять, чтобы все засыпало порошком? Чтобы людям ущерб делать, вообще это приносить. Что это за такие-то проверки у нас? Вот, смотрите. Все отделы усыпаны.